Ребята, всем привет! Вы такое еще не видели. Смотрите, какая красивая природа. Мы находимся в штате Вашингтон, один из красивейших штатов Америки. Сейчас мы снимаем красивую тропу, называется... я забыл, как называется, я потом скажу. Вот, что-то Snoqualmie Fork Trail, что-то такое. Вот, мы снимаем Zcam E2M4. Ronin SC Gimbal. Вот такой специальный у меня прибор, бронежилет, типа бронежилет. Помогает стабилизировать камеру. Миша снимает VR 360 для вас видео. Я виртуальный тур по этому лесу. И вот такую красивую тропу мы снимаем. Так что подписывайтесь на наш канал. И вы такое еще, и вы еще такого не... Подписывайтесь на наш канал, короче. Все, пока.